они же не встретили белого медведя. Это самое лучшее, что не встретили. Плохо, что не встретили. Да, надо было и медведь не видеть. Конечно. Чувство. Все хорошо, все ровно. Встречи много, пока мы не ехали. Снега много. А еще под снегом там не видно. Когда ты сломаешься, там можешь машину оставить, махать рукой. Надо сказать, Там, где еще ледокол, там еще хорошо, а там есть место, ты куда... ледокол не ходил, да? И даже ледокол не ходил. Я еще по закону. Минус 40. Ну, как бы это минус 50, но все равно. Газанул, да, и пару раз. Мы уже что-то не думали, может тебе колодки пристыли, ты ебанул. Так вы сами думали? Я уже потом думал, что как там можно? Такие катки мосты не выдерживают. Еще назад, когда ехал, то все логично, в принципе, да. Еще пара такая 5,29. Назад вообще легко. Ее найти, это что-то. Слушай, ну передать с ледоколом, там такая вообще история. Такое место, она сломалась, так на правом месте, там вокруг вообще пак, завались. Поехал Мельников Максим, снял у Петяра. Петяра сам снял со своей машины в Москве, в пригороде. Он привез Москву. Значит, через СМИ допекли Трансайра, не согласились неурочно погрузить груз, довезли его в Алыкель, с Алыкеля напрягли МЧС, они довезли его до порта. В порт приехал человек, который кошел ледокол, занес редуктор туда. С ледокола его на полярной станции начальник Севкарки встретил на снегоходе, на фарватере и довез до Севкарки. Ну, то есть сейчас все, квартиру продаем, да? Не, все нормально. У Максима спросил, сколько же стоило, Макс, сколько денег там? Говорит, ты сначала доедь. Потом Ну, разговариваем. то есть недоверенность сразу написал по почте, блин, сфотографировал по WhatsApp, доверка, блин, на квартиру, все реально. Это DHL, да? Да. Шальных ветров вслед тебе летят. Сто чужих костров сбить с пути хотят. Звезд, 100 дорог перед тобой, но из них одна тебе дана, не всегда она видна. Лишь одна заря над твоей зайдет судьбой. Помни, что она всегда одна.